И вот, друзья, смотрите, какой у нас ураган. Начинается дожди такие сильные. Вот как страшно. Но машины ездят. Вот смотрите, как мокро. Страшно. Сказали, что все школы, все закрыты сегодня. Завтра тоже будет целую ночь дождь. Такой ураган такой большой. Друзья, добрый вечер. Хочу сегодня показать, что делается на улице. Нас всех предупредили. Я живу в Калифорнии. И сказали, что сегодня будет большой ураган. Поэтому все школы и все уже закрыто. Ой, вижу, начинается уже дождь. Собирается быть уже ураган. Я хочу выключить сейчас свет и буду показывать, какой идет у нас дождь и какая у нас температура на улице. Должен быть ветер такой. Так что, друзья, подписывайтесь на мой канал. Внизу видео, там есть такая. Подписаться. Вот ураган ураганом, а самолеты летают. Смотрите, какой самолет. Страшно. И вот первая пожарная уже едет на помощь. Такие большие дожди. В Калифорнии это редкость. Тем более сегодня ураган собирается. Страшно. Вот смотрите. Ай-яй-яй. И вот обещают сегодня большой ветер. Вот сказали все закрыть, прикрыть, чтобы ничего там не выпадало. Вот такие дожди, машины ездят туда-сюда. Ой-ой-ой, какой ветер. Дождем. Идет, машины туда-сюда едут и едут. Едут. Одно за одной. Страшно, ветер такой. И дождь большой идет. В Калифорнии это редкость. У нас так дожди обычно не идут. Вот как льет. Начинается ураган. Сегодня сказали, что все будет закрыто. Все закрывают. Вот такой ветер страшный. Чуть ветра нету, но обещают, что большой будет ветер. Но дождь идет большой уже. Ай-яй-яй, вот это дождь. Вот это да. Сегодня ураган. Обещают большой. Ну, обычно говорят, сегодня говорят, что только на ночь будет ураган. Ну, уже страшно. Вот это да. Начинается ураган. И вот сколько воды на обочине. Вот по колеса. Это немного, но на обочине очень много воды. Вот такая у нас погода. И вот у нас уже дождь как будто приостановился, но начался ветер. Вот шатается уже все. Я колокольчика натяну резинкой, чтобы не звучало сильно. Вот. И все. В Калифорнии вот такая погода. Холодно, ветрено. Там тоже слышу, браскает это в соседей, да? Вот. Вот такие прорывистые ветры. Вот опять начинают такие, продувает там полностью. Холодно. Вот. Друзья, не забывайте подписываться на мой канал, вот, чтобы не пропускать все мои видео, которые я выставляю. Бывайте здоровые и всего желаю миру, чтобы не было войны, особенно в Украине. До свидания. Помните, что вы мне самые хорошие, самые лучшие. Пока-пока. До свидания.